А, это как бечевка, да? Это роллы, какие-то роллы специальные, которые вот добавляют в костер. Как интересно. Да, дай попробовать. Слушай, ну, это как будто как бечевка какая-то. Да, Короче, это вместо Мгм. бумаги дрова вот так вот М. ставишь и поджигаешь, и оно не тухнет. Поняла, да? М. То есть вообще тема. Классно, я не знала Вот. про такие. Вот нам с Игорьком надо такое. Мгм. Горешь, да? Ценой. Нам с тобой надо вот такие роллы купить. Вообще классно. Супер. Да. Вот. Ароматы такие. Вкуснотень. До восторга. Класс.